Доброе утро. 23 мая на дворе 2022 года. Конаковский лес. Сюда я приехал сегодня, чтобы посмотреть, что здесь изменилось за эти 2 недели, пока меня не было. 7 числа здесь был. Вот, надо сказать, что на улице совсем, хотя и 23 мая, но по ощущениям совсем не май месяц. Температура чуть-чуть больше нуля, градусов 4-5, наверное. Вот. В общем, прохладно. Ну ладно, пока идем. Ну что, строчки на этой поляне продолжают расти. Где я был тогда, 7 числа, вон только уже здоровые какие стали. Но это уже, можно сказать, что переростки. Вот первый, вот второй. Вот какие. Там, по идее, должны быть еще. Сейчас туда пройдемся, посмотрим вот подальше. Этот уже опрокинулся. Или его кто-то сбил, может, лось тут проходил, сбил его. Это третий. Так, вон там еще вижу. Так. Во, это поляна. Травка здесь подросла. Вот смотрите. Вот эти вот выросли. Вон сколько. Ну как выросли, уже состарились. Так, потом еще вот. Это что-то эти не очень сильно выросли. Вот. Вот. И вот. Интересно, а вот это вот более молодой строчок, более свежий, так сказать. Это даже вполне пригоден, ну, чтобы его взять. Вот. То есть он вырос уже позже, чем те. Так, сейчас я подхожу к тому месту, где вот я нашел первые маленькие строчки 7 числа. Вот один, как сейчас помню, был прямо вот здесь вот. А вот он и растет. О, видите, он какой стал. Но я еще увидел вот какой. Тогда я его не видел. Он какой. Красивый, небольшой. Это тоже можно собирать. Пока еще. Так, ну этот уже, я не знаю. О, смотрите, сколько здесь выросло прямо на дереве. О, сколько. Так, вот. И вон еще. И вон еще.
Ну, за природу, за лес и грибы. Выпьем чаю. Так, ну ладно, мы покидаем стоянку и идем. Ну, наверное, по направлению к станции, а там посмотрим. А вот это, посмотрите, еще один строчок здесь совсем недалеко от стоянки, но уже старый. Вот, я его в прошлый раз не заметил, он, скорее всего, был уже здесь 2 недели назад.